Информационная служба «Осетия ТВ» – главные темы выпуска. 30 лет исполнилось Владикавказской клинике глазных болезней. В праздник ведущим сотрудникам офтальмологического учреждения присвоили почетные звания. Медиков поздравил и глава Минздрава Владимир Селиванов. Столетие Вахтанговской школы отметили выпускники Щукинского театрального училища. Блистательные актеры встретились спустя годы, чтобы поделиться воспоминаниями. Поздравили их студенты факультета искусств СОГУ. Эти и другие темы далее подробно. Со дня основания клиники глазных болезней прошло 30 лет. Сегодня это современное офтальмологическое учреждение, идущее в ногу со временем. Здесь работают настоящие профессионалы своего дела. Юбилей отметили в Осетинском театре. В этот вечер 8 медработникам присвоили высшую квалификационную категорию, 4 – ученую степень кандидата медицинских наук. 2 специалистов стали заслуженными врачами Северной Осетии. Больница стала первой на Северном Кавказе, где больным бесплатно выдают препарат Луцентис. Рыночная цена лекарства – 42 тысячи рублей. Подобную роскошь в России могут позволить себе только города-миллионники. Поздравить коллектив клиники глазных болезней пришел министр здравоохранения республики Владимир Селиванов. Перед собравшимися выступили и известные артисты Северной Осетии. Должен сказать, что особенно последние несколько лет с реорганизацией этой клиники дела улучшаются, люди довольны, потому что видно, и ремонт делается, и обеспечение лекарствами лучше, и обслуживание лучше. И уже человек чувствует, что он действительно как достойно его встречают, достойно лечат, и он себя чувствует и морально очень хорошо, и, так скажем, довольны все. Проект календарей «Аланта» реализуется не так давно, но уже обрел популярность среди жителей Владикавказа. Как рассказал «Осетия ТВ» его создатель Сослан Батыров, календарь появился для того, чтобы люди узнали больше об Осетии, захотели посетить этот прекрасный край. Идеей проекта автор поделился с художниками и фотографами. Они с радостью предоставили свои работы для создания календаря. Тираж в 1000 экземпляров издали на личные средства. Выручка от покупки календарей пойдет на развитие парка ангелов в Беслане. Многие жители Северной Осетии уже успели приобрести издания с красочными иллюстрациями. Они приняли участие во флешмобе в социальных сетях, тем самым призывая друзей поучаствовать в проекте. Мои друзья по Фейсбуку, там очень многие уже покупают его, фотографируются, присылают фотографии, тоже как-то принимают участие в этом проекте. Я надеюсь, что не только те, кто в Фейсбуке, и те, кто лично меня знает, примут участие, но и, в принципе, просто люди, которым эта тема близка, или просто которым календарь понравится, тоже купят этот календарь, и тем самым не только купят себе календарь на Новый год, но и внесут свой маленький пассивный вклад в общее дело, в развитие парка ангелов. О сложностях выбранной профессии, о ее плюсах и минусах рассуждали первокурсники 5-го профессионального училища. Определиться в том, кем стать, молодым людям не всегда просто. Сегодня студенты получили возможность не только рассказать о своем выборе, но и раскрыть свой творческий потенциал, креативно представив особенности каждой профессии в презентации. Готовились к этому дню тщательно. По словам студентов, многие осознают важность выбора лишь после презентации. И если ребята не готовы посвятить жизнь именно этой профессии, они покидают училище. Среди молодых людей по-прежнему популярны профессии спасателя, автомеханика, строителя, а среди девушек – портного. Мы хотим, чтобы они узнали как можно больше о своей профессии. И не просто узнали, а чтобы полюбили свою профессию. Тогда у них будут и желание учиться, у них будет желание преодолевать все трудности, которые связаны не только с профессией, но и с учебой. Учиться это тоже очень трудно. Они из мухи делают слона, из пустяка создают шедевр. Люди, чье служение его величеству театру стало смыслом жизни. Щукинское братство празднует столетие со дня основания Вахтанговской школы. Вы знаете, когда я сюда спустился, у меня было такое ощущение, что я спустился в Щукинском вниз. Там же то же самое было. Да не надо, и так все спускались. слышно прекрасно. Как-то так расстроился, такая ностальгия по тем годам, по нашему зданию, по нашему старому Арбату. И вижу все родные лица, все родные, близкие. Я не знаю, нет слов.
Блистательная плеяда выпускников разных лет Щукинского училища встретилась спустя годы, чтобы поделиться воспоминаниями. Театр для них – это жизнь, и путь в эту необыкновенную профессию был у всех разным. Казбек Губиев поначалу занимался спортом, после чего решил попробовать себя в искусстве. А Тамерлан Сабанов с детства был влюблен в кино. Он вспоминал, что пришлось пережить при первом выходе на сцену. Впечатление такое, что мы одна команда, и мы должны рассказать историю о любви, которая должна дойти до каждого из сидящих в зале, чтобы они прониклись, чтобы они любили так же, как мы, чтобы им было больно так же, как нам, чтобы они чувствовали все наши чувства. Мы были одной командой, мы были одним кулаком, мы были одной энергетической такой бомбой, которая взрывалась на сцене и захватывала и поражала всех сидящих в зале. Поздравили собравшихся студенты факультета искусств СОГУ. Ребята словно оказались случайными гостями на большом празднике щукинцев. В этот вечер было много музыки, праздничных тостов, стихотворений. Лишь только вечер затеплится синий, лишь только звезды зажгут небеса. Программу мы назвали «Мы вместе». Хочется всегда быть вместе с щукинцами, потому что там замечательная традиция, «Щукинское братство» называется. И режиссеры, и актеры, мы все братья, сестры. Я желаю молодому поколению, чтобы они знали, кто учился в Щукинском училище до нас и будут еще учиться после нас. Дай Бог, чтобы люди полюбили театр, ходили к нам, потому что мы стараемся, мы работаем. Мы вот эти 4 мятежные годы отдали профессии, чтобы радовать зрителя. Но не всегда бывают полные залы. И хочется, чтобы зритель ходил в театр. Любите театр так, как любим его мы. В Северной Осетии всего 45 выпускников театрального института имени Щукина. Они продолжают передавать лучшие традиции из поколения в поколение. Ангелина Васильева, Залина Губурова, Алан Гасанов, Осетия ТВ.